На протяжении этих 10 лет Акчабар превратился из идеи в мощный и значимый инструмент. Со своим интересным названием данный портал мне напоминает один период страны, когда она шла под клише бедной страны. И когда уважаемый Садыр Нургожевич обещал, что страна отойдет от этого комплекса неполноценности, и именно для этого меня направил председателем Кабинета министров и руководителем администрации, я думаю, сейчас настал период, когда мы смело говорим «Акчабар». И пусть страна отныне будет жить под лозунгом «Акчабар». Вполне возможно, что 82% населения поддерживает текущий курс работы, именно обусловлено этим. Можно с уверенностью сказать, что портал Акчабар является образцом в сфере финансово-аналитической журналистики в Кыргызстане, который обеспечивает пользователей качественными данными, анализом и инструментами для принятия взвешенных стратегически важных решений, в том числе и для нашего правительства. Портал начал свою работу с простых, но востребованных функций, таких как сравнение систем денежных переводов и предоставление информации о банкоматах. Сегодня же Акчабар стал площадкой, где эксперты, предприниматели, государственные органы могут найти необходимые инструменты и данные. Особое значение имеет миссия портала по предоставлению объективной и доступной информации. Я сам регулярно читаю, прошу своих помощников и советников тоже быть в курсе в новостях от Акчабар. Акчабар активно участвует в формировании национальной финансовой политики, предоставляя экспертные обзоры и аналитические материалы, которые помогают лучше понимать текущие тенденции, прогнозировать будущие изменения. На фоне нынешних достижений Кыргызстана, таких как привлечение иностранных инвестиций, модернизация банковской системы и развитие цифровых финансовых услуг, роль Акчабар становится все более значимой. В контексте сегодняшнего торжества я хотел бы провести небольшой историко-экономический экскурс и обратить ваше внимание на исключительные успехи нашей страны в экономическом развитии, которые стали возможны благодаря новым подходам и решительным действиям команды президента. С начала 2021 года в Кыргызстане была реализована новая экономическая политика, направленная на модернизацию и реабилитацию. Сейчас мы все становимся свидетелями, как страна крепчает, и этот неоспоримый факт превращает в целеустремленную страну, которая уверенно движется к своим большим мечтам. Достижения последних лет вы можете увидеть на Акчабаре. Средний темп роста ВВП составляет 7%, а по итогам января-июля 2024 года объем ВВП превысил 677 миллиардов сомов. При этом темпы реального роста составили 8,7%. Особенно значим тот факт, что без учета ГУМТОРа ВВП вырос на 10,6%. Это свидетельствует о том, что экономика Кыргызстана становится все сильнее и самодостаточнее, демонстрируя настоящие прорывные результаты. Не секрет, что в этом году мы поставили перед собой большую цель ввести в эксплуатацию больше 100 промышленных объектов. Думаю, до конца года мы введем больше, чем 136 объектов. Мы сейчас посчитали, предварительный объем инвестиций в реализацию данных проектов составляет более 2 миллиардов долларов США. И это свидетельствует о том, что страна активно работает над расширением своей промышленной базы и привлечением инвестиций. Наша главная цель – достичь ВВП в 30 миллиардов США к 2030 году. И сегодня на Совете по макроэкономической политике и фискальному анализу был представлен прогноз, что мы этой цифры достигаем уже в 2029 году. Но некоторые члены правительства, мои коллеги и заместители, считают, что это мало, надо еще больше поднажать и двигаться вперед. Я думаю, в этом нам поможет и Акчабар тоже. Нам необходимо, чтобы подготовить бросок или прыжок Барса, необходимо, чтобы ВВП в ближайшие 3-4 года росло на уровне не менее чем 10-12%. И этот рост не просто адаптация к вызовам времени, а выход на новый уровень развития, который отражает глубокие структурные изменения и устойчивое развитие нашей страны.
уважаемые гости мероприятия, в наше время от нас требуется больше, чем просто профессионализм. Перед нами стоят новые вызовы и возможности. Мы вместе с вами преодолели исторический рубеж. ВВП страны составил более чем 1 229 миллиардов сомов, это почти 14 миллиардов долларов, что значительно превышает показатели прошлых лет, а ВВП на душу населения достигли уже $2000 по сравнению с 1230 долларами в 2020 году. Важную роль в этом прогрессе сыграло усиление работы налоговой службы, направленное на цифровизацию, фискализацию, повышение прозрачности налоговых процессов, а также таможенной службы. Эти меры позволили существенно увеличить налоговые и таможенные сборы, и неналоговые сборы в том числе. Бюджет страны за последние 3 года вырос вдвое, с 247,7 миллиардов сомов в 2020 году до 577,2 миллиардов в 2023 году. В этом году мы уверенно планируем превзойти отметку в 660 миллиардов сомов. Если вы посчитаете, то за эти 3 года мы влили в экономику страны через бюджет дополнительных 1 триллион сомов. Вот откуда девиз Акчабар. Действительно Акчабар, и действительно эти успехи демонстрируют нашу способность адаптироваться к новым реалиям и выходить на качественно новый уровень экономического развития. Важно, чтобы в этих условиях Акчабар продолжал свою работу в освещении и анализе этих достижений, не только плохих, но и хороших тоже, предоставлять актуальную и точную информацию, помогая гражданам и бизнесу лучше понимать экономические процессы и принимать более обоснованные решения, а также ориентироваться в изменяющемся мире. Позвольте мне выразить особую благодарность всему коллективу Акчабар, всем, кто стоял у истоков создания этого портала и продолжает трудиться над его развитием. Ваш труд и стремление к совершенству сделали портал тем, чем он является сегодня – надежным источником информации и важным звеном цепочки экономического развития. Ваш вклад в экономику страны неоценим, и мы все признательны за вашу работу, особенно за наше с вами совместное сотрудничество, когда мы возвращали проект Хумтор, месторождение Хумтор, обратно государству и нашему народу. Именно Акчабар был нашим партнером по объяснению нашим людям, партнерам не только внутри страны, но и за рубежом того, что кыргызы не варвары, что мы готовы судиться, и мы вместе с вами выиграли или почти выиграли. Мы пришли к мирному соглашению, 2 арбитражных процесса в Нью-Йорке, 3 арбитражных процесса в Европе, и мы решили мирно разойтись. И сегодня мы хотим, наш кабинет министров, надеюсь, это желание не пропало у Умелиса Чусупжановича с переходом в председателя Национального банка нашей страны. Вместе с нами этот Хумтор, проект наш, вывести обратно на фондовый рынок. В ближайшее время мы об этом поделимся, в первую очередь, с Акчабаром этими новостями. Соответствующие меры приняты, консультативные компании наняты, крупнейшие банки заинтересованы как в выводе нашей компании на фондовый рынок, так и в инвестировании в нашу страну. Позвольте еще раз поздравить вас всех с знаменательным юбилеем и пожелать дальнейших успехов, инноваций и новых достижений. Пусть Акчабар и в будущем продолжит свою миссию, оказывая содействие поддержанию финансовой стабильности и процветания Кыргызстана. Будьте здоровы, и пускай деньги, акча всегда будет с вами.